Сегодня мы поехали на самый-самый север, к Арочной пещере. Если кто не знает, это очень красивое место недалеко от границы с Ливаном, в парке Адамит. Огромная каменная арка над горами выглядит просто нереально, а виды оттуда как с открытки. Когда-то здесь была настоящая пещера, но со временем часть обрушилась и осталась только гигантская арка. Мы хотели дойти до моста и нормально погулять по маршруту. Но, к сожалению, начался обстрел, каждые 10 секунд мы слышали взрывы, и пришлось быстро оттуда уехать. Конечно, было немного обидно, потому что место действительно невероятное, потрясающее, с красивыми видами и очень высоко на горе. Но день все равно получился хорошим. Мы поехали в итоге в Акко, погуляли по старому городу, ели мороженое, смотрели на море, просто наслаждались атмосферой и хорошей погодой. Иногда путешествия идут не по плану, но именно такие дни все равно остаются надолго в памяти.